Это, как бы это уже применяется во многих клубах западной Европы. Смысл заключается в том, что когда футболист бегает, основная нагрузка он получает по сердцу на сердечно-сосудистую систему. Когда мы подбираем режимы работы работая через мяч, мы добиваемся того же по сердечно-сосудистой системе, но при этом гораздо сильнее воздействует на опорно-двигательный аппарат на мышцы. Вот почему как бы футболистам оно довольно, наверное, и неожиданно, и тяжело. С одной стороны мяч, с другой стороны тяжелее, чем беговая работа. Но для этого у нас э, развернута система пола. То, что просим, они все делают. То есть по работе вообще вопросов никаких нет. Единственное, это, конечно, календарный это, ну, не товарищ, товарищеский матч, который сыграли. Но мы должны четко понимать, что две команды находятся на разных уровнях подготовки. Насав это команда, которая уже через 10 дней стартует в Кубке Азии. Поэтому, естественно, они уже на заключительном этапе. Мы только втягиваемся в учебно-тренировочный процесс, подготовка к сезону. Вот это, конечно, негативный, Сам результат матча негативный осадок, потому что ну, э -э, все-таки нужно, ну, хочется, хочется выиграть. Ну, и Густаво, и Костевич, конечно, игроки хорошего уровня для померкам украинской премьер-лиги. Но ну, решение принималось совместно по их переходу, ну, учитывая интересы футболистов и все остальное бралось во главу, главу финансовый вопрос. Сможем ли мы заменить, это как мы сработаем на трансферном рынке сейчас, это большой, ну, то есть большой, большой у нас резерв сейчас. Очень бы хотелось, чтобы мы усилили эти две позиции, потому что нам не хватает флангового нападающего, нам не хватает центрального нападающего. Да, они остаются с нами, работают еще один или два матча, мы их точно посмотрим. Вот. Но у каждого есть потенциал. Как вам сказать, эта работа, которую мы делаем, она очень сильно как бы, нагружает опорно-двигательный аппарат. И обычно первые сборы, они очень тяжело даются. Потом пауза отдыха, восстановление и тогда совсем другая команда.